Ночное небо восхищает нас своей красотой, успокаивает и умиротворяет. Звезды прекрасные, кажется, навсегда застыли, каждая на своем постаменте. А луна очень медленно и величаво восходит и заходит среди тьмы. Но на самом деле там, в космосе, все движется быстро, очень быстро. Небесные тела постоянно куда-то спешат, и даже целые галактики не хотят стоять на месте. Если бы можно было устроить гонки среди разных космических объектов, то результаты ошеломили бы самых продвинутых любителей скорости. Это будет легче представить, если мы организуем виртуальный небесный марафон, и в нашем очередном космическом путешествии выступим в нем в роли судей. Работа предстоит нелегкая. Так нам придется решить, стоит ли приглашать на соревнования сверхмассивные черные дыры. Уж слишком это неповоротливые тяжеловесы. А как быть со спринтерами, которые получают допинг, пожирая перед забегом себе подобных? Начинаем космический марафон и будем решать проблемы по мере их поступления. Хорошо, что нам есть где позаимствовать опыт. Мы, конечно, не первые, кто интересуется путешествиями звезд, планет или галактик. И пока наши участники соревнования готовятся к старту, давайте с помощью ученых немного разберемся в этом вопросе. Существует целая наука – небесная механика, изучающая движение космических объектов. Сейчас с помощью этого раздела знаний можно заглянуть в расписание перемещений небесных тел и даже получить справку о прибытии в то или иное время на определенное место небосвода, звезды или планеты. Однако на данный момент картину подобных перемещений нельзя назвать полной. Далеко не для всех космических объектов ученые в состоянии составить точное расписание движения. Иногда прогнозы подводят. Некоторые небесные тела то забегают немного вперед, то наоборот неожиданно тормозят. Не всегда получается заглянуть в их будущее или прошлое и сказать определенно, как и куда будет двигаться тот или иной объект. Все дело в том, что проследить дорогу небесных тел очень трудно. Мы не видим, например, движения собственного Млечного Пути. И в таком же положении находятся обитатели всех других галактик, а если там кто-то есть. В таком случае инопланетяне только видят, как движутся некоторые очень далекие галактики, а та, в которой они живут, будет казаться им неподвижной. Да и ближайшие галактики, звезды и планеты для них на вид станут перемещаться очень медленно и практически незаметно. То же самое, только из своего уголка Вселенной наблюдаем и мы. Например, видно, как по небу куда-то спешит самая яркая в нашем небе звезда Сириус. Но это скорее исключение из правил. Впрочем, в старину астрономы при длительном наблюдении за космосом заметили эту нескончаемую тусовку. В средние века ее объясняли тем, что ангелы вращают небесные сферы. Затем в XIV веке некоторые ученые уже высказывали мнение, что в космосе все объекты движутся сами по себе, не являясь одушевленными. По их мнению, в начале времен Бог привел небесный механизм в движение. С тех пор все там вращается без какой-либо посторонней помощи и с постоянной скоростью. Сейчас научно обосновано, что объекты в небе никогда не остаются неподвижными. Все астероиды, кометы, метеориты, пылинки, газ ни на минуту не перестают сновать по пространству. Естественные спутники движутся по орбите чаще всего вокруг планет. Планеты находятся в бесконечном круизе вокруг своих светил. Звезды, конечно, кружат относительно центра галактики, в которой находятся. Галактики же летят по пространству к какому-нибудь центру притяжения, например, галактическому скоплению. Иногда по пути они встречаются с другими галактиками и соединяются в единый объект. Каждый день все космические объекты перемещаются по небосводу довольно часто, выписывая очень сложные пируэты. Они также могут разгоняться до немыслимых скоростей, но есть предел, который этим марафонцам законы природы никогда не позволят переступить. Что за неопределимая преграда существует на пути у самых быстрых спринтеров мироздания? Свет не может догнать ни один объект во Вселенной. Тысячи лет люди думали, что его лучи вообще летят мгновенно. Но это утверждение подверг сомнению датский астроном Оле Ремер в конце XVII века.
Он предположил, что скорость света составляет 220 тысяч километров в секунду. В середине XIX века британский физик Джеймс Максвелл создал свою теорию электромагнетизма. Он выяснил, что сам по себе свет состоит из электрических и магнитных полей, потому с помощью электромагнетизма можно описать его поведение и скорость. Расчеты Максвелла показали, что на самом деле последний показатель выше, чем предполагал Рэмер. Скорость света составляет 299 788 км в секунду плюс-минус 30 км в секунду. Эти цифры в принципе оказались верны, но с развитием науки их уточнили. В 70-х годах прошлого века ученые с помощью лазеров вычислили максимально точную скорость света. И вот уже 50 лет считается, что она составляет 299 792, 458, 792 и 458 км в секунду. В массовой литературе используется более понятное, хотя чуть округленное значение 300 тысяч километров в секунду. Это невероятный показатель. Представьте, что вы хотите облететь Землю по экватору на самолете со скоростью света. Вы не успеете моргнуть, как совершите такой воздушный круиз. Причем за секунду вы обогнете планету 7,5 раз. Жаль, что такого самолета в реальности не существует. Сейчас на один круг вокруг Земли нужно потратить как минимум 48 часов, не считая времени на дозаправку. Если же говорить о перемещении света в космосе, то он движется не менее быстро. Так солнечные лучи преодолевают расстояние до нашей планеты чуть более чем за 8 минут, а лететь совсем не близко. Солнце находится примерно в 150 миллионах километров от Земли. Вот еще один пример. Среднее расстояние от нас до Марса составляет 225 миллионов километров. Значит, на космическом корабле, летящем со скоростью света, можно добраться до Красной планеты за 12,5 минут. Сейчас примерное время для преодоления этого расстояния теоретически составляет не менее 6 месяцев. А вот свет от самой близкой к Солнцу звезды под названием Проксима Центавра летит к Земле целых 4 года. Но когда-то эта цифра может сократиться, поскольку Проксима Центавра перемещается в сторону Солнечной системы. Хотя ни один объект не может догнать свет, каждый из них имеет собственную скорость. И она порой изумляет. Чтобы в этом убедиться, давайте посмотрим на наш космический дом. Какова скорость Солнечной системы? Трудно сказать наверняка. Дело в том, что во Вселенной нет фиксированной точки отсчета, относительно которой удастся определить абсолютную скорость. Все, что мы можем сделать, это измерить, как быстро движется один объект относительно другого. Это немного похоже на то, когда вы находитесь на лодке. Если хотите узнать скорость судна, то она измеряется в узлах. То есть вы вычисляете, как быстро перемещаетесь относительно воды, а не чего-то фиксированного. В случае Солнечной системы имеет смысл говорить о ее скорости относительно нашей галактики Млечный Путь. Считается, что показатель составляет около 200-250 км в секунду. Это единственная скорость, которая действительно имеет значение для нашей звездной системы, поскольку она влияет на волну. Так, по аналогии с путешествием в лодке, можно назвать точку, где лучи Солнца уравновешивают все остальное излучение, летящее вокруг галактики. Если подняться на уровень выше, то можно говорить о скорости относительно нашей местной группы галактик. Млечный Путь движется здесь, преодолевая около 400 км в секунду. После этого мы можем сравнить местную группу галактик со сверхскоплением Ланиакея. И тут скорости намного выше. Мы несемся вместе с местной группой Ланиакея, проходя расстояние около 600 км в секунду. Следующий уровень, на который можно перейти, сравнение скорости Солнечной системы с космическим микроволновым фоновым излучением. Это, вероятно, самая близкая к нам точка отсчета, которую мы можем использовать для измерения скорости. Математика здесь очень сложная, но космологи с ней справились. Расчеты показали, что скорость Солнечной системы по сравнению с реликтовым излучением составляет 371 км в секунду. И это, конечно, гигантский разгон. Хотя он выглядит мизерным на фоне скорости света.
Небесные тела внутри Солнечной системы движутся еще медленнее, но это по космическим меркам. В нашем понятии такие объекты тоже, сломя голову, мчатся по небу на огромных скоростях. Они уже на старте и готовы начать гонку. Ее открывают кометы, метеориты и астероиды. Эти камни, скалы и куски льда по сравнению с другими небесными телами очень маленькие, но среди них есть достойные спринтеры, которые могут показать высший класс. Максимальная скорость комет, как отмечают астрономы, может значительно варьироваться в зависимости от их орбит и близости к Солнцу. При приближении к звезде они ускоряются под воздействием ее гравитационного притяжения. Комета Хейле-Боппа – достойный участник марафона, хотя она прославилась другими своими уникальными свойствами. Комета прежде всего была одной из самых ярких в нашем небе в конце XX века. Это потрясающее небесное тело имеет сразу 3 хвоста. Оно красуется в небе яркими, но обычными газовым и пылевым шлейфами. Однако у кометы еще есть слабый натриевый шлейф. Правда, его можно увидеть только с помощью мощных инструментов и сложной системы фильтров. Шлейф кометы уникален. Натриевые потоки ранее замечали и у других подобных объектов, но ни у одного из них они не образовывали хвост. У объекта Хейле-Боппа шлейф растянулся почти на 50 миллионов километров в длину. Состав небесного тела в целом астрономы также считают очень необычным. Так, в комете обнаружено высокое содержание дейтерия в форме тяжелой воды. Его почти в 2 раза больше, чем в земных океанах. Значит, столкновения комет с Землей могли быть важным источником воды для нашего мира, хотя, скорее всего, не единственным. Но что самое важное в наших гонках, хвостатая комета неслась как бешеная со скоростью около 70 км в секунду при максимальном сближении с Солнцем. А комета 2А Борисова прежде всего интересна своим забегом на очень длинную дистанцию. Она прилетела к нам в гости из далекого космоса. Это первая подтвержденная межзвездная комета. О ее детстве известно не так уж много. Звезда и, возможно, семейство планет на ее родине могут быть старше объектов Солнечной системы возрастом 4,5 миллиарда лет, а может, они и моложе. Но почему 2А Борисова решила покинуть родственников и блуждает по Вселенной вдали от родного дома? Ответ на вопрос, по мнению астрономов, может подсказать наша звездная система. Многие кометы, которые изначально образовались вокруг Солнца, были выброшены в открытый космос, в основном из-за гравитационных столкновений с Юпитером. Комета 2А Борисова могла быть аналогичным образом изгнана из своего дома. Это, конечно, только гипотеза, однако во время визита далекой гостьи ученым удалось немало узнать о ней наверняка. Согласно исследованиям, 2А Борисова, как конструктор Лего, собрана из веществ разных частей ее родной системы. Они впоследствии смешались в результате гравитационного воздействия больших планет. Из этой комбинации материалов сформировалась 2А Борисова. Это огромное небесное тело, которое достигает 975 метров в поперечнике или примерно длины 9 футбольных полей. Гигантская комета полностью заморожена. По данным космического телескопа Хаббл, даже ее сердцевина представляет собой рыхлое скопление льдов и частиц пыли. Ледяной гигант пронесся через нашу Солнечную систему с головокружительной быстротой. Его гелиоцентрическая скорость, то есть движение относительно Солнца, составляла около 41,7 км в секунду. Объект Синеус в 2014 году тоже прибыл к нам издалека. Это межзвездный метеор массой 0,46 тонны и шириной 0,45 метра, сгоревший в атмосфере Земли. Если бы он летел по небу в паре с огромной кометой 2А Борисова, то смотрелся бы как крошечная бабочка на фоне гигантского орла. Это хорошо, что метеор оказался маленьким, ведь он с ужасной скоростью 60 км в секунду врезался в атмосферу Земли. Метеор взорвался недалеко от Папуа-Новой Гвинеи на высоте 18,7 километра. Астероиды тоже принимают участие в нашей гонке, и они достойные соперники кометам с метеоритами.
Так, во время путешествия по орбите скорость небесной скалы 2021 PH-27 достигает более 30 км в секунду. Она подлетает буквально вплотную к Солнцу примерно на расстоянии 20 миллионов километров при максимальном сближении со звездой. И это на треть ближе к нашему светилу, чем проходит орбита Меркурия. Астероид, бросившись прямо в солнечные объятия, превращается в настоящую плавильную печь. 2021 PH-27 раскаляется до 500 градусов Цельсия. Этого достаточно, чтобы расплавить свинец. Гравитационное воздействие нашего светила раскачивает и искажает эллиптическую орбиту астероида. Это, скорее всего, когда-то в далеком будущем приведет космическую скалу к катастрофе. По словам астрономов, 2021 PH-27 столкнется с Солнцем, Меркурием или Венерой через несколько миллионов лет. Правда, возможно и другое развитие событий. Астероид выбросит с его нынешней траектории, и он отправится в вечное блуждание по Вселенной. Но это в будущем. А сейчас нам пора вернуться к гонкам и посмотреть, какой объект может обогнать этого спринтера. Вперед наверняка вырвется крупнейший астероид под номером 231-937. Небесное тело можно сравнить по размеру с калифорнийским мостом «Золотые ворота». Диаметр астероида астрономы оценивают в диапазоне от 0,8 до 1,7 километра. Этот огромный небесный камень в 2021 году со всей своей прытью несся к Земле, преодолевая почти 40 километров в секунду. Астрономы посчитали его потенциально опасным, но, к счастью, небесная глыба приблизилась к нашей планете на расстояние 2 миллионов километров и никакого вреда Земле не нанесла. Словом, кометы и астероиды летают в небе на огромных скоростях. Они все время норовят врезаться в нашу планету, и иногда у них это получается. Но чаще мы уклоняемся от ударов, поскольку тоже не стоим в небе на месте. В отличие от шустрых космических камней, планеты, конечно, смотрятся намного более солидно. Не подумаешь, что они склонны гонять по небу на высоких скоростях. На самом деле планеты вполне могут организовать собственные гонки. Земля совершает оборот вокруг своей оси за 24 часа, кружась со скоростью полкилометра в секунду. В последние десятилетия она замедлилась на миллисекунды, а с 2022 года в таком же темпе набирает обороты. Почему вращение нашей планеты ускоряется, ученые не знают, но существует несколько версий. Это может быть связано с тающими ледниками, из-за чего на полюса приходится меньший вес, сейсмической активностью, свойствами ядра. Увеличение скорости вращения Земли важно, поскольку атомные часы, которые лежат в основе системы GPS, не учитывают это ускорение. Если же планета вращается быстрее, она достигает определенного положения раньше. Половина миллисекунды равняется 26 сантиметрам на экваторе, то есть система GPS может оказаться неэффективной. Возможно также, что это ускорение повлияет на смартфоны, компьютеры и коммуникационные системы, синхронизированные с NTP-сервисами. А вот с вращением вокруг Солнца все обстоит иначе. Земля движется по эллиптической орбите вокруг звезды со скоростью 29,765 км в секунду. Максимальная ее орбитальная скорость при сближении с Солнцем – 30,27 км в секунду, а минимальное при удалении – 29,27 км в секунду. Очень быстро по сравнению со средствами передвижения, сделанных людьми. Хотя до чемпионского титула среди соседок Земля не дотягивает. Меркурий, внутренняя планета Солнечной системы, легко оставит наш мир далеко позади. Она самая маленькая и шустрая среди соседок. В 18 раз легче Земли и едва достигает 2/5 ее диаметра. Лучше продемонстрирует размер Меркурия его сравнение с Луной. Меркурий всего лишь на треть больше нашего естественного спутника, и планета с течением времени еще и теряет в размерах. Ядро ее сильно остыло, из-за чего радиус Меркурия уменьшился примерно на 5-10 километров. Самая маленькая планета медленно вращается вокруг своей оси.
Один оборот занимает 59 земных дней. Но какой тогда из него призер? Не будем спешить с выводами, ведь недаром планета получила свое название в честь самого расторопного античного бога – Меркурия. Небесный Меркурий стремительно мчится по своей орбите вокруг Солнца на скорости 47 км в секунду. Для сравнения, вторая по скорости планета Солнечной системы, Венера, преодолевает всего 35 км в секунду. Такое быстрое движение придает Меркурию необычные свойства. Мы знаем, что у комет, как правило, есть хвосты. Но вы когда-нибудь слышали про хвостатую планету? Это как раз наш Меркурий. За ним тянется след из атомов натрия, которые солнечный ветер сдувает с поверхности планеты. Со стороны этот хвост выглядит как шлейф, характерный для комет. Его не просто увидеть, для этого нужно сделать фото с длинной выдержкой с помощью телескопа и специального фильтра. Так что Меркурий мы поднимем на верхнюю ступень пьедестала, присудив ему титул победителя, но только в забеге среди планет Солнечной системы. Существует еще огромная команда экзопланет, которых астрономы открыли в далеком космосе. Их уже 5765, и нужно посмотреть, на какие скорости способны самые быстрые из них. Разобраться в движении всей этой разношерстной компании экзопланет не так-то просто. Какие пируэты они только не выписывают в небе. Большинство, конечно, вращается как положено, в одном направлении со звездой. Но некоторые небесные тела не хотят подчиняться этому правилу. Кеплер-2b из созвездия Лебедя и ВАСП-17b, которая вращается в созвездии Скорпион, из их числа. Они перемещаются в противоположном направлении по отношению к звезде, а газовый гигант ТОИ-1408b дрожит и колеблется, отскакивая в стороны во время передвижения по небу. Вероятно, на нестабильность ТОИ-1408b влияет второй объект на той же орбите. Словом, каждая экзопланета идет своим путем, а некоторые не прочь совершить забег на скорость и сейчас стартуют в наших гонках. Гигант бета-живописца Б выбрал беговую дорожку вокруг уникальной звезды. Его желтый карлик совсем юный и потому невероятно горячий. Его поверхность раскалена до 7783 градусов Цельсия, а температура нашего светила для сравнения равна 5499 градусам Цельсия. Бета-живописца сияет в 8,7 раз ярче Солнца. При хорошей погоде вы можете увидеть эту звезду невооруженным глазом и даже рассмотреть знаменитый пояс бета-живописца, который образует плотный диск из космических обломков, газа и пыли. Также ученых заинтересовало невероятное количество богатых углеродом газов вокруг звезды. Наш мир, возможно, когда-то тоже был им наполнен. В Солнечной системе и сейчас встречается немало насыщенных углеродом метеоритов. Они могли возникнуть лишь в среде сходной с системой бета-живописца. Есть мнение, что и Юпитер сформирован именно вокруг такого богатого углеродом планетарного ядра. У гиганта бета-живописца Б, возможно, тоже ядро из углерода, как и у Юпитера. Однако по радиусу экзопланета в 1,45 раз больше газового гиганта Солнечной системы и в 11 раз его массивнее. Несмотря на внушительные размеры, астрономам было трудно обнаружить бета-живописца Б. Планета замаскирована плотным слоем пыли, прилетевшей из диска звезды. К тому же она очень тусклая. Бета-живописца Б получает от своего светила в 10 раз меньше света, чем Земля от Солнца. И все же астрономы засекли планету методом прямой визуализации по тепловому излучению. Она находится на расстоянии 9,1 астрономических единиц от своей звезды, примерно как Сатурн от Солнца. В дальнейшем этот газовый гигант продолжил подкидывать ученым загадки. Как выяснилось, температура на экзопланете составляет примерно 1327 градусов Цельсия. Но такого, уверяют астрономы, быть не должно. Бета-живописца Б находится далеко от своей звезды и не должна разогреваться как печь. Ученые склоняются к версии, что тепло на планете сохраняется из-за ее огромной массы и плотного пылевого покрывала. Но точно известно, что бета-живописца Б настоящий суперспринтер.
Если бы газовые гиганты соревновались по скорости вращения, то она бы победила с результатом почти в 30 км в секунду. Но и наш Юпитер в этих гонках тоже не сильно бы отстал от лидера. Период его вращения вокруг своей оси составляет около 10 часов, а скорость в районе экватора достигает около 14 км в секунду. Зато при полете вокруг своей звезды бета-живописца Б явно не спешит. Она совершает его аж за 21 земной год. Здесь экзопланета значительно отстает от Юпитера, который проходит вокруг Солнца за 11,8 земных лет. Горячий Юпитер HD 189-733b значительно расторопнее предыдущей планеты. Он совершает один оборот вокруг своей звезды каждые 2,2 дня с головокружительным показателем 152 км в секунду. Этот спринтер по многим другим параметрам тоже уникален. Атмосферные конденсаты образуют невероятную дымку на высоте 1000 км над поверхностью объекта, если смотреть в инфракрасном диапазоне. Они содержат в 3 раза больше натрия, чем у любой другой планеты. Калий в атмосфере горячего Юпитера находится в значительно меньших концентрациях. Также в его составе недавно найдены углекислый газ и сероводород. Благодаря этому закат во время путешествия с поверхности экзопланеты мы увидим кроваво-красным. Ну а в целом это прекрасный кобальтово-голубой мир. Космический телескоп Хаббл при помощи спектрографа STSI смог напрямую определить цвет HD 189-733. Еще одна Земля? Нет. На цветовой гамме сходство планеты с нашим миром заканчивается. Массой экзопланета на 11,2% больше Юпитера, радиусом на 11,4% превышает газового гиганта Солнечной системы, и она раскалена больше, чем до 1000 градусов Цельсия. На ее поверхности с безумной скоростью до 7000 км в час мчатся ураганы и идут стеклянные дожди. Словом, HD 189-733b удивительный, но совсем не гостеприимный мир. Раскаленный Юпитер с практически нулевыми перспективами для внеземной жизни. Но его скорость, безусловно, сводит с ума. Хотя в космосе есть и более удачливые спринтеры. Поищем их на настоящих звездных гонках. В нашей галактике есть светила, развивающие немыслимую скорость. В этом марафоне, возможно, побеждает S5 HVS-1, оставив соперниц далеко позади. Ее максимальная скорость 1755 км в секунду позволила звезде попасть в Книгу рекордов Гиннесса. Астрономы из университета Карнеги Меллона заметили, как S5 HVS-1, прекрасная голубая звезда, мчится по созвездию Журавля в десятки раз быстрее обычных. Она летит из центра Млечного Пути, где скрывается сверхмассивная черная дыра Стрелец А со звездочкой. Впрочем, этот спринтер в данном регионе не одинок. Астрономам удалось найти там и другие гиперскоростные звезды. Разыскать их было очень трудно. Ближе к центру Млечного Пути миллиарды всевозможных светил вынуждены кружить, как говорится, на голове друг у друга. Выделить из них несколько нужных – все равно, что искать иголку в стоге сена. Но астрономам из университета Огайо и Гавайского университета удалось рассмотреть в толчее 130 звезд, которые находились недалеко от Стрельца А со звездочкой. Затем среди них обнаружили 6 спринтеров массой соизмеримых с нашим Солнцем. Они двигались с экстремальной скоростью до 800 км в секунду. По мнению астрономов, шестерка, скорее всего, тоже была выброшена ударом Стрельца А со звездочкой. Впрочем, далеко не всегда гиперскоростные звезды родом из того опасного региона. Некоторые путешественницы, скорее всего, даже близко не подлетали к галактическому монстру. Так астрономы проследили назад во времени траекторию огромной далекой звезды Ламост HVS-1, которая находится на расстоянии около 42 тысяч световых лет от Земли. Они обнаружили, что гигант получил ускорение не в центре галактики, а в диске Млечного Пути. Получается, его никак не мог отшвырнуть от себя Стрелец А со звездочкой. Что же тогда разогнало звезду до немыслимой скорости?
Сначала ученые решили, что это результат гравитационного столкновения Ламост HVS-1 с несколькими массивными звездами. Но позже выяснилось, что путь марафонца предположительно начался в спиральном рукаве Млечного Пути, известном как Норма. Исследователи говорят, что там нет никаких звездных скоплений. Хотя за толстым слоем космической пыли могут скрываться черные дыры средней массы. Вероятно, это они и приложили руку к изгнанию Ламост HVS-1 с насиженного места в рукаве Млечного Пути. Кроме того, открыты еще 20 сверхскоростных звезд, которые предположительно не произошли из ядра, галогалактики или какого-то другого экзотического места. Подобный вывод ученые сделали, изучив состав этих светил. Он оказался таким же, как у других звезд в диске галактики, и отличался от состава тех, что родились в центре Млечного Пути. Выходит, их разогнал не стрелец со звездочкой, а нечто другое. Что именно, пока неизвестно. Астрономы продолжают изучать светила, чтобы выяснить причину их немыслимых скоростей. А мы пока пригласим на старт мертвые звезды. Стоп. Но разве можно ожидать какой-то прыти от звездных трупов? Кажется, их удел медленно остывать в пространстве, а затем окончательно уйти в небытие. Тем не менее, они будут участвовать в нашем марафоне, поскольку могут дать форы самым ярким солнцем в полном расцвете сил. Астрономы из Уорикского университета в Англии обнаружили белого карлика Ламост J024048.51, самого быстрого во всей известной Вселенной. Белыми карликами называют звезды примерно солнечной величины, в которых закончилась термоядерная реакция. Они светятся благодаря сохранившейся тепловой энергии и постепенно остывают в течение миллиардов лет. Белый карлик, о котором идет речь, по размеру сопоставим с нашей планетой. Однако его масса в 200 тысяч раз превышает земную. Ученым удалось установить скорость вращения звезды, полный оборот вокруг своей оси она делает за 25 секунд, что является рекордом среди карликов. Это настолько быстро, что звезду даже прозвали космическим магнитным пропеллером. Как ей удалось достигнуть невероятной скорости? Это недобрая история. В системе белого карлика есть вторая звезда, и он периодически высасывает вещество компаньона. Плазма, которую перетягивает на себя мертвое светило, в прошлом падала на его экватор с очень высокой скоростью. Это обеспечивало белого карлика энергией для быстрого вращения. Однако в какой-то момент он развил сильное магнитное поле, и большая часть плазмы стала отскакивать от звезды в космос. Выбросы происходят с немыслимой скоростью около 3000 км в секунду. Из-за высочайшей скорости вращения белый карлик должен обладать массой чуть выше средней, чтобы не разлететься на части. Ламост J024048.51 соответствует данному параметру. Это один из самых массивных белых карликов, известных астрономам, потому он может позволить себе прокатиться по космосу с ветерком, и его трудно догнать. Но нейтронные звезды на это способны. Так называют плотные остатки ядра древних мертвых звезд, которые взорвались как сверхновые. Массивные светила чаще всего подобным образом заканчивают свой путь. После катастрофы в космосе остается туманность, состоящая из вещества умершей звезды и межзвездного материала. Вместе с тем, ядро взорвавшегося светила может превратиться в очень маленькую и чрезвычайно плотную нейтронную звезду или черную дыру. В результате катастрофы выделяется гигантское количество энергии. Тогда нейтронная звезда с невероятной скоростью уносится в космос и может даже покинуть пределы родной галактики. Среди таких светил 4U 182030 можно назвать настоящим марафонцем. Он является частью двойной рентгеновской звездной системы и расположен в созвездии Стрельца по направлению к центру нашей галактики. Нейтронная звезда оборачивается вокруг своей оси 716 раз за секунду. Давайте ближе познакомимся с этим уникальным спринтером. 4U 182030 имеет диаметр всего 12 километров, но массу в 1,4 раза больше солнечной. Она расположена в 26 тысячах световых лет от Земли. Ее компаньон
белое светило, которое совершает оборот вокруг нейтронной звезды каждые 11 минут. Астрономы смогли определить скорость вращения 4U182030 благодаря термоядерным рентгеновским вспышкам. Они происходят, когда нейтронная звезда перетягивает много материала компаньона своей мощной гравитацией. Как только накапливается критическое количество этой массы, происходит сильный взрыв. Во время этих вспышек нейтронная звезда становится в 100 тысяч раз ярче Солнца, выделяя огромное количество энергии. Среди этих марафонцев также есть особо быстрые объекты, которые просто с бешеной скоростью крутятся вокруг своей оси. У любой другой звезды от такого вращения просто закружилась бы голова, и она сошла с дистанции. Однако для пульсаров очень быстрых нейтронных звезд это обычная история. Пульсар G292.0 плюс 1.8, который находится на расстоянии в 20 тысяч световых лет от нас, среди них пока чемпион. Он движется с уникальной скоростью 612 км в секунду. Ученые пришли к выводу, что определенный тип взрыва сверхновой помог оставшемуся ядру массивной звезды набрать такую огромную скорость. И теперь это мертвое светило может покинуть пределы нашей галактики. Правда, есть вероятность, что со временем пульсар притормозит. Однако, по мнению астрономов, сейчас он даже может двигаться быстрее, чем заявлено. В Млечном Пути на расстоянии 21 тысячи световых лет от Земли астрономы обнаружили еще одну удивительную звезду. Это магнитар J1818.0-1607, который удалось засечь с помощью рентгеновской обсерватории Чандра. Одной из первых вещей, которая заинтриговала ученых, оказался возраст этой нейтронной звезды. Команда подсчитала, что магнитару около 500 лет, что делает его самым молодым из обнаруженных на сегодняшний день. Астрономы определили возраст объекта, измерив, насколько быстро замедляется скорость его вращения. Но пока он как бешеный крутится вокруг своей оси и представляет собой уникальный гибрид. Из огненного ада сверхновой звезда умудрилась воскреснуть в двух обличиях. Светило является магнитаром и пульсаром одновременно. То есть оно представляет собой вращающуюся нейтронную звезду, которая пульсирует каждые 1,4 секунды. В дополнение к этому она обладает невероятно сильным по сравнению с обычным пульсаром магнитным полем, что превратило звезду после смерти в подобную химеру. Исследователи считают, что J1818.0-1607 может подпитываться энергией остатков сверхновой и туманности, которая образовалась вокруг нее после катастрофы. Ученые ожидают, что дальнейшие, более длительные наблюдения за магнитаром позволят точнее разгадать природу его аномальных свойств. А представляете, что будет, если в космосе встретятся и будут кружить вместе два пульсара? Не перевернут ли они все в своем мире, устроив тотальный хаос? Правда, долгое время ученые находили только системы, в которой один компонент – пульсар, а другой – обычная нейтронная звезда. Однако недавно им, наконец, удалось познакомиться с союзом, где оба партнера – пульсары. Это система PSR J0737-3039, в которой два пульсара отделены друг от друга расстоянием около 800 тысяч километров. Иными словами, они находятся один от другого всего лишь в 2 с небольшим раза дальше, чем Луна и Земля. Партнеры мчатся по своим орбитам с безумной скоростью, разгоняясь примерно до 300 км в секунду. Орбитальный период мертвых звезд составляет 2,4 часа, что является наименьшим показателем среди известных систем подобного рода. Могут ли соперничать со звездными суперспринтерами черные дыры? Для этих гигантов, которые обладают невероятной массой и гравитацией, казалось бы, высокие скорости – нечто совершенно чуждое. Но посмотрим, так ли это, ведь черные дыры уже рванули со старта в наших гонках. Новое исследование показывает, что эти космические монстры способны покидать свою галактику с огромной скоростью. Ученые нашли подтверждение тому, что после слияния объекты получают такой сильный толчок, что могут резко вылететь с насиженного места.
Эти данные получены с помощью детекторов гравитационных волн Virgo в Италии и LIGO в США. Черные дыры можно обнаружить не только по излучению вещества, которое они поглощают, их также можно засечь по гравитационным волнам, которые растекаются по космосу при слиянии монстров. Если два объекта имеют разную массу и скорость вращения, то получают сильнейший толчок. Пару даже может выбросить из галактики, а космос после этого некоторое время штормит от гравитационных волн. Событие, названное GW2001-29, подтвердило эту версию. Две черные дыры слились в одну, и гигант, который образовался в результате, получил огромное ускорение. Это выяснили ученые из немецкого института гравитационной физики Макса Планка. Их новое исследование показало, что огромная черная дыра массой в 60 раз больше Солнца после слияния улетела в космос со скоростью 1550 км в секунду. Это намного больше, чем показатели движения большинства галактик, и в 6 раз превышает аналогичный параметр Млечного Пути. А значит, образовавшаяся в результате слияния черная дыра должна вылететь в космос из галактики хозяина. Ученые считают, что наблюдать подобный процесс – большая удача. События слияния черных дыр, которые так заканчиваются, по их мнению, очень редкие. JRO J165540, второй так называемый микроквазар, обнаруженный в нашей галактике, тоже оказался супербегуном. Микроквазары — это черные дыры примерно такие же, как крупные звезды, массой от 3,5 до примерно 15 солнечных. Они ведут себя подобно уменьшенным версиям гораздо более массивных черных дыр в ядрах чрезвычайно активных галактик-квазаров. Астрономы знали о существовании черных дыр звездной массы с начала 70-х годов, и вот, наконец, нашли первые из них. Используя данные Хаббла, ученые смогли описать систему JRO J165540, которая находится на расстоянии около 11 тысяч световых лет от нас. Звезда-компаньон, по-видимому, пережила первоначальный взрыв сверхновой, который создал черную дыру. Сейчас это стареющее светило делает круг вокруг черной дыры каждые 2,6 дня. С каждым поворотом оно приближает свой страшный конец, поскольку медленно, но бесперерывно поглощается черной дырой. Струи, похожие на синий свет паяльной лампы, на снимке космического телескопа Хаббл вырываются из системы черной дыры со скоростью в 90% от световой. Газ с видимой звезды падает на невидимый компонент, который по массе более чем в 6 раз превосходит Солнце. JRO J165540 и ее компаньон мчатся по космосу со скоростью 112 км в секунду. Причем они движутся примерно в направлении Солнечной системы. Но, как говорят ученые, пара от нас слишком далеко, и ее приближение Земле ничем не грозит. А как же сверхмассивные черные дыры? Впрочем, какие из них марафонцы? Гравитационные гиганты, масса которых в миллионы, а то и миллиарды раз превышает солнечную, прочно обосновалась в центрах большинства галактик. Они всем видом показывают, что никуда не намерены мчаться, сломя голову из своих владений. Но астрономы давно подозревали, что супергиганты немного хитрят. И недавно получили подтверждение, что некоторые из монстров любят полетать по космосу, газуя по полной. Более сложной задачей стало определение скоростей неугомонных гигантов. Чтобы в этом разобраться, ученые устроили собственный марафон с участием 10 объектов, аккреционные диски которых богаты водой. Они являются так называемыми мазерами, источниками узкополосного микроволнового излучения. Это свойство позволяет с высокой точностью измерить скорость монстров. Однако массовые гонки не получились. Анализ показал, что 9 из 10 изученных черных дыр выбывают из соревнований еще до старта. Они находятся в состоянии полного покоя, а вот 10-я дыра из галактики J0437 плюс 2456 на расстоянии 230 миллионов световых лет от Млечного Пути на всех парах несется по пространству.
Ее скорость достигает около 470 км в секунду, и это несмотря на мегасолидный вес объекта в 3 миллиона солнечных. По мнению исследователей, столь быстрое движение гиганта способны вызвать две причины. Во-первых, он мог разогнаться, поскольку относительно недавно образовался в результате слияния двух меньших по размеру черных дыр. В таком случае мы наблюдаем остаточное движение после этого события. По другой версии, у быстрого монстра есть компаньон в виде еще одной сверхмассивной черной дыры. Впрочем, в любом случае, гигант, скорее всего, вылетит из своей галактики и будет искать себе новый дом. Но догонит ли черная дыра, став изгоем какую-либо из других галактик? Они не собираются тормозить и тоже показывают класс в забеге по Вселенной. Сейчас мы узнаем, каковы высшие галактические скорости. Небесный спринтер, который первым выйдет на старт, не совсем обычный. Посмотришь на него и не хочется отводить взгляд. Настолько он потрясающе красив. Это спиральная галактика М51, и ее изящные извилистые рукава практически идеальны. Она выгодно отличается от многих спиральных галактик с неровными или нарушенными рукавами. По виду М51 похожа на водоворот, и потому получила именно это имя. Воронка космического водоворота находится на расстоянии около 27 миллионов световых лет от Земли, в созвездии гончих псов. Размер галактики по разным оценкам сильно варьируется. Как правило, диаметр водоворота считается равным 60-90 тысячам световых лет. Таким образом, галактика в несколько раз меньше и менее массивна, чем Млечный Путь. Космический водоворот, как и земные, очень неспокоен. Объект бурно взаимодействует со своим ближайшим соседом, карликовой галактикой NGC 5195. Считается, что гравитационное влияние меньшего спутника М51 отчасти обуславливает величественный вид спиральных рукавов галактики Водоворот. Это взаимодействие, как считают астрономы, разгоняет небесную воронку до неимоверной скорости 461 км в секунду, и, вероятно, время от времени ее озаряет безумно яркий свет. С 1994 года внутри космического объекта зарегистрированы 3 вспышки сверхновых. Удивительно много для такой небольшой галактики, как Водоворот. Следующий участник нашего марафона еще успешнее. Астрономы с помощью телескопа Паламар нашли его, когда пытались выяснить природу странного источника электромагнитного шума в 4 миллиардах световых лет от Земли. Выяснилось, что это дает о себе знать галактика 3C147, и телескоп определил ее состав по спектральным линиям. Объект оказался очень богатым на химические вещества. На нем кислородные и неоновые следы смещены необычайно далеко в красном спектре. Это свидетельство того, что галактику можно считать одним из лидеров нашего марафона, поскольку красное смещение вызвано движением небесного тела. 3C147 должна удаляться от Земли со скоростью 122 310 км в секунду, то есть этот спринтер лишь в 2 с небольшим раза отстает от света. Какая небесная сила смогла настолько разогнать массивный объект? Исследователи уверены, что 3C147 взорвалась несколько миллиардов лет назад, дав больше света, чем 100 обычных галактик. Одновременно ее взрыв послал мощные радиоволны. Вероятно, эти колебания создали высокоскоростные электроны, движущиеся в магнитном поле. Телескоп Паламар, который засек выброс, может фотографировать рои галактик на пределе своего зрения. Но большинство из них выглядят как размытые пятна, то есть галактики слишком тусклые, чтобы получить изображение их спектров. Помогло то, что взрыв 3C147 сопровождало излучение в 100 раз ярче обычного. Благодаря этому астрономы сумели получить много информации о том, что происходило миллиарды лет назад в глубинах космоса. На данный момент обнаружено всего лишь около 10 подобных галактик. Однако астрономы уверены, что в реальности их гораздо больше, и надеются найти такие яркие взрывные галактики с помощью современных устройств для космической радиоразведки. И, конечно, узнать, как быстро новые небесные динозавры движутся по Вселенной.
Обгонят ли они тех спринтеров, которые сегодня участвовали в нашем забеге? Вполне вероятно, ведь возможности мироздания в нашем понятии беспредельны. Но главное изучение таких марафонцев наверняка когда-то поможет нам самим прибавить в космосе скорости. На сегодняшний день самым быстрым летательным средством, которое создали люди, является зонд Паркер-Солар. Он изучает Солнце и во время максимального сближения со светилом достиг скорости 191 км в секунду. Но это не предел для солнечного зонда. Ожидается, что в скором времени он будет летать на 1756,9% быстрее. Это умопомрачительные цифры. Представляете себя на борту корабля, который в 1000 раз опережает самый современный скоростной пассажирский лайнер. Согласитесь, полет превратится в нечто запредельное. Однако в космическом измерении это все еще чрезвычайно мало, даже по сравнению со скоростью вращения планет вокруг своих звезд. Мы стремимся в будущем создать звездолеты, которые будут передвигаться почти со скоростью света. В этом случае нас ждет победа в гонках с любым космическим объектом. Звезды, галактики, черные дыры тогда пусть отдыхают. Они не смогут нас догнать.